Вот такая новинка еще появилась. Длина чуть за колено, английский воротник, цвет лаванда. Красивый цвет, такой классический, с воротничком. У нас с воротничком не так часто бывает, к сожалению. Вот, интересный фасон, плечо аккуратно здесь сделано. Реглан, не вточной, а реглан. Вот, норочка хорошая, густая. Вот. Такие модели есть еще в цвете пудра, коричневая. То есть белая норка. Под заказ можно в любой расцветке. Такая вот моделька появилась тоже. Классический крой, моделька-рубашка. Снизу идет овальчик, такой спереди подлиннее, овал. Вот. Смотрится живо, интересно. Винтажный рукав, манжет, шуба с капюшоном. Цвет очень красивый. Вот такая новинка появилась. Шуба автоледи, цвет дымчатый. Здесь застегивается пуговка. Шуба с капюшоном. Моделька-рубашка. Тоже обыгран подол. Более живо, интересно смотрится. Плечики аккуратно сделаны. Лекала удобные. Смотрите, вот такая еще шубка появилась. Это моделька в голубой норочке. Очень красивый такой цвет, свежий. Шуба с капюшоном. Модель классика, не поперечка, ничего лишнего здесь нету. Цвет красивый, свежий. Моделька Ашка. Ашка — это не клеш трапеция, а Ашка, она прямая, немножко свободная. К низу чуть-чуть пошире. Ну, так, удачный крой такой. Одел и пошел. Без претензий. Красивый цвет. Красивый цвет, густой мех. Шуба достойна того, чтобы ее примерить. Рекомендуем. А это классика, поперечка, длина чуть выше колена, молодежка. Ну, подойдет как и женский вариант, так и молодежный. Подол отстегивается, можно как автоледи носить. Размерчик небольшой. У нас размеры, кстати, все есть этих шуб. Вот, шуба с капюшоном, карманы. Такую модель можно заказать и в более длинном исполнении. Вот, смотрится хорошо, лекал удобный. Вот она расцветка. Норка свежая, хорошая расцветка. По спинке все отлично скроено. Советую к примерке. А вот еще одна такая же шуба. Поперечка классическая, молодежка. Она же как дамский вариант. Тоже подол отстегивается. Здесь шуба с капюшоном. Цвет такой серый. Серая дымка, более темный. Кстати, таких фасонов у нас много. Расцветки разные, размеры все. А именно такого цвета у нас две штуки. Новый фасон, новый цвет. Цвет темная лаванда. Модель тоже, можно сказать, Ашка. Немножко свободная к низу. Шуба с капюшоном. Цвет очень красивый, мех здесь густой. Шуба с капюшоном. Таких шуб у нас две. А вот еще одна летучка. Но здесь посмотрите. Кстати, большой размер шуб очень. Вот, это еще одна летучка. Шуба с капюшоном. Паркет хорошо очень выполнено. И плечо регланчик. Мех густой. Вот. А для тех, кто хочет без пушистых мехов, вот этот вариант отлично подойдет. Размерный ряд весь. Размерный ряд весь. Шуба на несколько размеров. Густая норка. Для тех, кто не любит пышные меха, эту модель можно примерить. Здесь капюшон без отделки. Вот еще появилась шуба. Тоже поперечка, цвет лаванда, но здесь переход очень красивый. Цвет лаванда с темным переходиком, более живо, более интересно смотрится. Шуба с капюшоном, длина за колено. Подол, кстати, тут отстегивается. Норка хорошая, густая, шуба с капюшоном. Шуба с капюшоном. Таких шуб у нас две.
пополнили коллекцию женской классикой. Длина за колено, цвет серый, не поперечка, шуба в распуск, шуба с капюшоном. Вот. Норка здесь хорошая, густая. Колено прикрыто. Цвет хороший. Классическая шуба, цвет графит, темный графит, длина за колено, шуба в очень большом размере, с капюшоном, цвет графит. Размерный ряд весь.